солнышко весеннее, Дмитрий Анатольевич в неглиже со здоровым детским нетерпением открывает утренний ЖЖ. Чтобы проще в интернете лазить и читать там разную муру, есть модем правительственной связи, подключенный прямо к точке .ру. В интернете президенту любо, вольно дышат юзеры в сети. Первым делом ссылок 5 с Ютьюба Дмитрий Анатольевич загрузил. Там бубнил чего-то бестолково, кутаясь в английский макинтош, бесогон, лицом на Михалкова. Был он удивительно похож. А в приемной ждут министры, замы, генералы, важные чины, чтобы их принял лично лучший самый блогер мировой величины. Ну, пускай не самый популярный и не самый главный, но почти. Президента даже сам Навальный дружеским приветствием почтил. Пишет он недавно и немного, фотки окружающей среды, но уже поднялся в топе блогов, сделал имя, завелись френды. Предвкушая чтение френд-ленты с утренним горячим кофейком, набирают пальцы президента www.lifejournal.com. Только не грузится страница, недоступен популярный сайт, а вчера какая-то девица обещала что-то показать. Это злые нанотеррористы атакуют русский интернет, чтоб не смог любимые страницы прочитать наш нано-президент. Тут же 30 тысяч одних курьеров, ФСБ, в милицию, в ФАПСИ. Разберитесь и примите меры, чтобы был LifeJournal на Руси. По секретной связи телеграммы, через скайп Обаме 2 звонка. И модем с двуглавыми орлами подключают службы ЗРК. И затихли вражеские боты. И LifeJournal грузится вполне. И опять не хочется работать никому, нигде, по всей стране.